Приготовься, сейчас начнется то, что ты не сможешь забыть. Пепел, который не остывает. В старом полузаброшенном доме в поселке Горный обитала старушка Аглая, и с ней огромный, черный и необычайно крупный кот по кличке Мурлок. Я многократно видела, как этот кот извлекал из земли уже мертвую мышь. Он смотрел на нее, издавал утробный, короткий, странный, словно заговоренный звук, после чего грызун дергался, словно его вернули к жизни, и пытался скрыться. Тогда Мурлок снова ловил ее и, закопав, начинал свою жуткую игру сначала, возвращая мышь к смерти и обратно. В один из ненастных осенних дней старушку Аглаю срочно увезли в городской госпиталь из-за внезапного обострения болезни сердца. В тот же вечер ключ в замке повернул Прохор, дальний и неприятный родственник, который сообщил мне, что Аглая скончалась от обширного инфаркта. Прохор тут же вышвырнул жалобно воющего Мурлока на улицу, начав выносить на помойку все вещи покойной. Глубокой ночью, когда Прохор дремал в кресле у камина, рассчитывая, что имущество старушки теперь его, кот вернулся и был не один. Рядом с ним стояла Аглая. Родственник, увидев ее, в ужасе бежал из поселка, оставив все свои пожитки. Аглая потом рассказала, что очнулась в холодном столе в больничном морге. Ее сердце внезапно снова забилось. Обнаружив рядом Мурлока, она поняла, что в доме беда, и сбежала из госпиталя. Когда я покидала дом Аглаи, путь к выходу преградила тень от камина. Это был Мурлок. Я пообещала ему хранить его тайну. Я всегда буду благодарна этому зверю, ведь именно он был первым живым существом, которое я видела, когда очнулась после той жуткой аварии, случившейся 2 года назад. Я всегда буду благодарна Мурлоку, но его история не единственная странность в моей жизни. Все началось, когда нашему малышу Луке исполнился месяц. Я заметила то, о чем рассказывают все родители. Дети часто смотрят в одну точку на потолке. Я не придавала этому значения. Сейчас Луке уже почти 1,5 года. Он продолжает смотреть в потолок перед тем, как уснуть. Недавно он начал произносить странное слово, которое стало его личным кодом опасности – тра-та-та. Все горячее, все колючее, все плохое и опасно – это тра-та-та. Вчера я засыпала с Лукой. Он смотрит в потолок, указывает в угол маленьким пальчиком и громко, настойчиво говорит «тра-та-та». У меня мурашки побежали по коже. В темном углу комнаты было черное, невнятное пятно, которое моментально исчезло. Пятно было похоже на нечеткую тень. Через день это повторилось. Сын снова указал пальчиком в тот самый угол и сказал свою фразу. Я только боковым зрением успела заметить, что черное пятно в углу как бы шевелится, а потом моментально пропадает. С того момента я вообще боюсь ходить в ту комнату. Мы переехали в этот дом к тете Вере после того, как она овдовела. Был вечер. Мы сидели в гостиной, пили чай, и я смотрела на огонь, отражающийся в окне. Разговор зашел о ее первом муже, Алексее, который недавно ушел из жизни из-за какой-то давней ссоры. Тетя Вера рассказывала, как сильно он ее любил. Мы проговорили около часа. Потом я пошла к себе. Лежу, как вдруг слышу стук в окно над самой моей головой. Я посмотрела, за окном никого. Я позвала тетю Веру, и она спросила, как стучали. Я сказала, 3 быстрых удара. Она побледнела и сказала, что еще при жизни они с Алексеем договорились о своем стуке, по которому она могла бы понять, что пришел именно он. Это было 3 быстрых удара.
Алексей знал, что в окне хорошо видно отражение каминного зала. Я до сих пор не знаю, кто или что приходило в ту ночь. В американских клиниках на запястье пациента цепляют браслет определенного цвета. Цвет указывает на состояние и характер заболевания. Например, красный браслет цепляют для скончавшихся. Однажды хирург, доктор Виктор, который работал в ночную смену в госпитале номер 13, закончил сложную операцию и направился в подвал, где находился морг. Он вошел в лифт вместе с одной женщиной. Когда лифт доехал до подвала и двери открылись, они увидели другую женщину, Марию, которая ожидала лифт. Но не успела она сделать шаг, как доктор Виктор резко нажал кнопку верхнего этажа. Женщина в лифте удивилась и спросила, что случилось. Хирург ответил, это была женщина, которую я только что прооперировал. Она умерла под наркозом. Вы разве не заметили красный браслет на ее руке? Женщина в лифте улыбнулась. Она подняла руку и сказала, вроде такого. Мне срочно понадобились деньги, и я решила продать свой белый венчальный наряд. Я написала объявление. Вскоре посмотреть платье пришли две женщины в черном. Мне от этого стало как-то не по себе. Они сразу сказали, что наряд им подходит. Одна из женщин спросила, сохранились ли у меня с венчания туфли, перчатки и фата. Они купили все. Засовывая наряд в сумку, одна из женщин тихо сказала другой, «Ну вот, теперь хоть хороним как надо». От этих слов у меня внутри все похолодело, но я промолчала, так как деньги были очень нужны. Вскоре мне стало известно, что на улице Старых Вязов были похороны молодой девушки, которую, судя по описанию, похоронили в моем наряде. Через некоторое время во снах мне стала являться молодая, черноволосая девушка в моем платье. Она ничего не говорила, только срывала с себя этот наряд и пыталась надеть его на меня, будто желая вернуть мне свое. Я убегала, но ей все-таки удавалось надеть на меня мои бывшие свадебные вещи. В этом же месяце у Елены, так зовут меня, начались сильные боли. На обследовании обнаружилась быстрорастущая опухоль. Врачи сказали оперировать поздно. Вскоре я услышала, что моя мать сказала подруге, что, по словам врачей, я долго не протяну. Отдыхая с друзьями в поселке Заречье, мы собрались в деревенский клуб. Мне захотелось в туалет. Конечно, в деревне не найдешь нормальных кабинок. У нас они были деревянные, перекошенные. Дверь старого сортира со скрипом отворилась. Я включила фонарь на телефоне. Телефон выскользнул из рук и упал прямо в темную дыру. Я достала зажигалку и посветила. Да, лучше б я этого не делала. Из дыры на меня смотрело чье-то лицо, всплывшее в жидкой тьме. Сумасшедшие глаза и жуткая ухмылка. Оно протянуло ко мне руку. Я заорала так, будто меня режут. Я убежала, как не убегала никогда. Рассказала друзьям, они посмеялись. Через неделю узнала, что один местный житель сознался, что изнасиловал девушку и утопил ее в том старом сортире 1,5 недели назад. Он утверждал, что она приходила к нему по ночам и мучила, чтобы он сознался. Случилось это в деревне Солнечная долина. Вечерами мы с друзьями жгли костры, а потом гуляли вдоль домов. Проходя мимо одного дома, нас напугал громкий стук, исходящий из окна. Подойдя ближе, мы увидели знакомую нам бабушку Клавдию. Она истерично билась в окно, смотрела на нас и кричала жутким голосом: «Помогите! За мной черти бегут! В комнате черти ходят! Помогите мне!» Мы в панике постучали в соседнее окно, где гостила ее внучка Олеся. Она побежала в комнату бабушки и вроде как успокоила ее. Мы решили, что бабка на старости лет просто сошла с ума. Но на следующее утро мы узнали печальную новость. Бабушка Клавдия умерла. И до сих пор мы не можем понять, было ли это предчувствием смерти, или же за ней правда кто-то гнался, и она видела то, что отражается в стекле, когда огонь в камине
гаснет.